Судьба редко спрашивает разрешения, прежде чем переплести жизни. Она просто делает шаг, и все меняется. Анна Сергеевна никогда не думала, что одиночество может быть таким громким. После смерти мужа дом наполнился тишиной, в которой звенели воспоминания, скрип половиц, чашки на кухне, вечерние разговоры. Единственной ниточкой с прошлой жизнью оставалась дочь Марина, и ее муж, Илья. Илья появился в их семье тихо. Не громкий, не напористый, с привычкой слушать больше, чем говорить. Анне Сергеевне он показался слишком сдержанным для Марины, слишком серьезным для ее смеха. Но она была счастлива, и этого было достаточно. Когда Марина уехала работать в другой город, все изменилось. Временное решение растянулось на месяцы. Илья остался, ухаживать за квартирой, помогать Анне Сергеевне, чтобы она не была одна. Сначала они жили, словно два соседа, вежливые фразы, общие завтраки, разные миры. Но одиночество сближает быстрее, чем радость. Они начали разговаривать. Сначала о бытовом, лекарства, погода, счета. Потом о прошлом. Анна Сергеевна рассказывала о юности, о мечтах, которые не сбылись, о любви, которую однажды пришлось отпустить. Илья слушал, по-настоящему, не отвлекаясь, не торопя. В его взгляде не было жалости, только внимание. Он, в свою очередь, делился тем, что никогда не говорил Марине, страхами, сомнениями, ощущением, что он всегда не до конца на своем месте. Анна Сергеевна не давала советов. Она просто принимала. Однажды зимой Илья заболел. Сильная простуда, высокая температура. Анна Сергеевна сидела у его кровати всю ночь, меняла компрессы, поила чаем, поправляла одеяло. В какой-то момент он открыл глаза и тихо сказал: «Спасибо, вы как будто всегда были рядом». Эти слова задели что-то глубоко внутри нее. Не как комплимент, как признание связи, которую они оба боялись назвать. После этого вечера между ними появилась осторожность. Они избегали долгих взглядов, слишком близких разговоров. Оба понимали, чувство растет там, где ему не место. И все же оно росло, тихо, упрямо, вопреки разуму. Анна Сергеевна корила себя. «Это неправильно», — повторяла она, глядя в зеркало. Илья уходил на долгие прогулки, возвращаясь с холодными руками и тяжелыми мыслями. Они оба любили Марину, каждый по-своему. И именно это делало ситуацию невыносимой. Весной Марина вернулась. Радостная, уставшая, полная планов. Дом снова наполнился смехом, но Анна Сергеевна чувствовала себя гостьей в собственной жизни. Илья стал другим, внимательным, заботливым мужем. Только иногда их взгляды с Анной Сергеевной встречались, и в них было все: боль, нежность, прощание. Однажды вечером Марина сказала: «Мама, спасибо тебе за все. И тебе, Илья. Я знаю, что без вас не справилась бы». Эти слова стали точкой, не взрывом, тихим завершением. Через несколько недель Илья с Мариной переехали в отдельную квартиру. Анна Сергеевна снова осталась одна. Но теперь одиночество было другим. В нем не было пустоты, только светлая грусть и благодарность. Иногда судьба сближает людей не для того, чтобы они были вместе, а чтобы научить их чувствовать глубже, понимать больше и отпускать вовремя. Анна Сергеевна знала, эта любовь была реальной, и именно поэтому она осталась невысказанной. И в этом тоже была своя, тихая магия. Блестки,